Давайте приступать к растопке. Горение подовое. Максимальный размер дров горизонтально 30 см, вертикально 35 см. Ну, по крайней мере, по рекомендации производителя. Для растопки используем дрова камерной сушки с влажностью не более 20%. Чтобы огонь лучше схватился, добавили немножко коры. Ну, а теперь заложим обратно ограничитель дров, откроем все подачи воздуха и закроем топку для лучшей тяги.